Скольким россиянам запрещают выезжать за границу? Ну и как успехи у вас? Честно говоря, я не знаю, какие россиян. Я знаю, что основная масса россиян, которые не имеют отношения, скажем так, к силовым структурам, ага. и которые имеют возможность вполне себе может выезжать за границу. И сколько сколько таких россиян? Ну я думаю, основная масса россиян. Ну сколько? Думаю, 90, 90 Как вы думаете, человек, у которого есть возможность купить автомобиль, и он хочет это сделать, он его купит и будет на нем ездить? Ну, если он хочет его купить... Я... Знаете, это, как это, в Кавказских лесах имею возможность купить козу, ага. но не имею желания. Нет, так вот, дело заключается вот. в чем? Так есть... вот. Есть... вот, если у человека есть желание и возможность, я думаю, а он все-таки сопоставить желание и возможность и делает это правильно. Отлично. Сколько таких россиян сейчас существует в России? Ну в смысле, вы, вы об автомобиле имеете в виду? А вы за границу. Человек, у которого есть средства, и возможность выехать, он это делает. Мы, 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 мы же, мы же мы с вами на, на прошлой беседе выяснили, что таких примерно 39% россиян имеют загранпаспорт. Не тридцать девять, а двадцать девять. Тридцать девять. Нет, я при вас смотрю, 39% россиян имеют загранпаспорт. Давайте, на какое население Российской Федерации сейчас? Официально по пенсии 547 или 148 миллионов. 105 миллионов может... У, 100, 50, у 105 миллионов нету загранпаспорта. Ну вы посчитайте, со 47 миллионов, 39%, ну давайте уже самое. 105 миллионов, у 105 миллионов нету загранпаспорта. <сас301> Почему вы так решили то Росстат приводит такую статистику. Я да, вам. Мы, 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 мы с, с вами смотрели, смотрели статистику. Ростат 39% россиян не будет. Давайте посмотрим паспорт. вместе. Да, um, у сколь... Кольки россиян есть. О, сразу находит. Так, у, 25... у 29% есть загранпаспорт. паспорт. У почему -то почему -то я... А, не а не у вас телефон сейчас под рукой есть? Вот этот iPhone, у вас 12. А ну посмотрите. А у меня один силон, у меня сейк. Пускай один. А ну посмотрите. Ай, подождите, куда ты же открываешь? Я здесь, не переживайте. Я, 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 я могу просто вкладочку открыть здесь. Да-да-да, открывайся, почему бы и нет. Так, э, как написать в поисковике? У скольки россиян есть загранпаспорт? так Да, так. А, а да, может, мы, мы, мы же это выясняли уже явно. Почти 80%. 80% 90%. 90%. А, да, 29%. Согласен. О, видите. И как вы думаете, вы просто утверждаете, что основная масса 90% может выехать за границу. Выехать может. может тот, у которого есть средства, есть желание. То есть Конечно. человек, который может выехать за, за границу, он сперва делает себе загранпаспорт, после чего оформляет да. визу, если она ему нужна, и выезжает. По он статистике Российской Федерации, лишь у 29% граждан Российской Федерации mm. есть такая возможность. Есть загранпаспорт ну, невозможно. Согласен с вами. А, mm. Среди, mm. У, а среди вот этих 29% у скольких есть возможность выехать? Опять же, мы не о том спорим. Смотрите, у 29% россиян есть все-таки загранпаспорт. Да, да, да. Вот. А у остальных, остальных 71% этого загранпаспорта нет. Да. Правильно. Он им не нужен. давайте он, распределять людей, у которых его нет. нет. Вот среди тех, кого нет, возможно, у кого-то нет желания выезжать. И Правильно. Не соглашусь. Соглашусь. Возможно, у кого-то нет возможности. Ну, скажем, он ограничен финансовых средств. О, вы, ну, вы учили ну, предыдущие разговоры нарабатывать. достаточное количество денег, ну, скажем, скажем на, на Крым он может себе позволить, а вот на Кубу, ну, блин, не может. Так и не выехать, может, подождите, выехать и за границу, возможно. выехать за границу может человеку, у которого есть загранпаспорт или нету? Конечно, а то выехать может. Конкретно. Сделать это, это может только человек, только человек у которого есть Вот, ну, а, тогда сумеет. давайте обсудим вот это количество. Вот 29% граждан Российской Федерации, 42 миллиона. Сколько ну. из этих 42 миллионов граждан могут выехать за границу? Если, скажем, не имеют долгов перед государством, то, думаю, ну, каждый из них. А если они служат? А если они служат, то они априори не могут иметь загранпаспорт. Они могут иметь загранпаспорт, но они могут выехать. Скажи, если, он, если он работает в ФСБ или там еще в каком-то секрете, он в принципе не имеет загранпаспорта. А если он заранее он сделал не загранпаспорт? Нет, не подождите. Не подождите. Военнослужащий Российской Федерации может иметь загранпаспорт, но не может выехать. Начнем с этого. Почему? Потому что вы, вы, вы сейчас слушаете. Военнослужащий Российской Федерации, скажем, даже, даже на, который находится в зоне СВО, например, uh -huh. да, вот у него, например, контракт. Вот у него закончился контракт. Uh -huh. что, пожалуйста, И он не, не военнослужащий. Он уже не военнослужащий. Правильно. А я, же завью, а я же вам отвечаю: что военнослужащий, который по закону является военнослужащим, имеет загранпаспорт, не может выехать. Правильно? Если он. Так он вообще он не то, что выехал, то в принципе. Но не, паспорт не, не, у не него же есть. Вы просто говорите, что ну, у военнослужащих возможно, нету паспорта. Возможно, и есть у него. О, это, смотрите, то есть категория военнослужащих не может выехать. Банкроты. Ну, Не-не-не-не. Смотрите, количество военнослужащих в Российской Федерации, вот сейчас недавно, ну, даже тех, кто не участвует, в зоне слов, Путин, сейчас увеличил, увеличил как раз до миллиона четыреста человек. Ну это как бы, такой такой себе процент. Это полтора миллиона военнослужащих, есть еще добровольцы, которые приходят на добровольной основе и подписывают контракт. В Количество. Они, они же являются добровольцами, они тоже вливаются в армию. они являются военнослужащими. Он увеличил численность постоянной армии, постоянной армии, правильно. Heal navy, это это означает, правильно, это означает, жеokay, что, apron? это означает, что ниже этой цифры количество армии не может no. снижаться. Но это не, не говорит о том, что полтора миллиона сейчас это регулярная армия. Смотрите, угу. вот, вот полтора миллиона, вот это численность всех вооруженных сил. Из них, из, них, из этих полутора миллионов, скажем, там, 500 или 600 тысяч, скажем, там, включая контрактников, наемников и, и, и срочников мобилизованных, вот кто на Донбассе, вот вот. Это из, это из этого числа эти люди, и, из этих полутора миллионов. Хорошо, смотрите. Э, значит, регулярная армия Российской Федерации на момент 22 года это тысяча, миллион двести тысяч человек. Сейчас миллион четыреста. Он Миллион пятьсот сейчас. Было, был миллион двести тысяч. Дополнительно провели частичную мобилизацию 340 тысяч человек. Да. И по словам Путина ежедневно еще по полторы тысячи человек приходит в армию и подписывает контракт на добровольный э, по добровольному желанию. То есть если ага. мы если мы сейчас с вами посчитаем, а мы с вами посчитаем, э, возьмем 22 год, смотри, вы потери, потери за что не, не, не потери, Зачем? Вы просто утверждаете, что полтора миллиона. Я это вообще армия, не утверждаю. Я вам, я, я вам говорю 50, только 50, то, 50, только 50, то, 50, только 50, то 50, что данные из официальных источников, я, я вам вот, совершенно я ничего не приведу. Смотрите, не если мы будем умножать 1500 на, грубо говоря, 1000 дней, почти, давайте 900 дней, по 1500 человек ежедневно приходит, умножаем на э, 900 дней, это нам дает 1 350 тысяч. Плюс 350 тысяч это частичная мобилизация, плюс... Еще миллион двести — это та армия, которая была на момент 2022 -го года. Выходит 3 миллиона. Я вам говорю о том, вы, что а миллион... Вы, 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 а а миллион... вы контрактников-то считаете? Я... У некоторых контракты на 3 месяца, у некоторых на полгода. Мужчина, я год? вам о чем говорю? Вы... Миллион пятьсот. 500... То есть идет, вы 500... Миллион. Миллион. Так правильно, я о чем и говорю, что регулярная армия это не миллион пятьсот тысяч человек, она намного больше. Еще раз говорю, вам никто не говорит про регулярную армию. Вам Путин сказал про численность сил. Все. В которую входит регулярная армия и в которую входит, извини меня, даже там некоторые не связанные с войсками 2 миллиона выходит, э, сколько было? 2 миллиона 200 тысяч в таком случае выходит. Вы не сказали. Я вам ничего не делал, Я вам сказал миллион четыреста. Два миллиона двести тысяч человек полностью все вся армия Российской Федерации на данный момент. Это вы откуда взяли? Давайте впишем. Путин. Я не знаю откуда. Путин сказал увеличил. Вы такие. Два миллиона двести тысяч. Увеличил. Откуда берете данные? Увеличил численность армии. Теперь смотрим. Так, так. Итак, Путин увеличил численность армии на 180 тысяч человек. Путин своим указом увеличил штатную численность вооруженных сил до 2 миллионов 400 тысяч человек. Это то, о чем я вам говорю. С миллиона военнослужащих. Да, так, которые... секунду, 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 я проверю во что. Давайте, это говорит о том, что... Миллион пятьсот тысяч военнослужащих. Секунды, секунду, я вошла в Россию. Да, да, давайте пишите. Путин увеличил армию, так и пишите. Я, пишу, пишу. пишу. Хорошо. Так, численность ну, российских вооруженных сил. 180 тысяч человек. Век. Зачем? Быть, ну, ну Дальше-дальше читайте. Да, конечно, я сейчас просто Вы говорите армия, армия, я не говорю вам, что это количество армии. Смотрите, согласно указу Владимира Путина, численность военнослужащих в СРФ с 1 декабря 2024 года будет увеличена на 100 тысяч, на 108 человек с 1,32 миллиона до 1,5 миллионов. где вы... Дальше-дальше-дальше читайте статью, там же дальше написано. Ну то же самое статья у меня сейчас открыта. что же вы дальше не считаете? Ну, там, вот здесь ну здесь нет. Ну, как нет? Давайте я открою. По 2 миллиона нет. Я открою ваш источник. Назовите, как называется источник, на котором вы читаете? Я сейчас первый попавшийся взял. Как называется этот источник? Медуза. Медуза. Пишем Медуза. За. Назовите мне дату, пожалуйста, когда была опубликована вот эта статья. 18 сентября 24 Открыл вашу статью. Время назовите, ну, во сколько что? была статья опубликована? Там слева. 12 марта. Согласно указу, штатная численность военных сил Российской Федерации составит 2 миллиона 389 130 yeah, человек. Yeah, yeah. В том числе полтора миллиона военнослужащих. Медуза. А, это вы об этом? О чем я? Так, ну, нет, здесь, здесь, кстати, нет. И если вы имеете в виду, смотрите, я, я понял, я понял, я да, понял, понял. Два миллиона, миллиона, смотрите, то, смотрите, то, то есть военнослужащих полтора миллиона, миллиона, а все остальное это вот наемные, там бухгалтера и все такое, которым также запрещается весь за границу, мы с этого ночью. абсолютно, абсолютно нет, почему же нет? А ну же назовите, нет. назовите мне, почему нет. Смотрите, я, я, вам могу не, не то, что назвать, что назвать, я могу пример. Я вам могу Приведите пример. Принять, тебе, у меня, у меня у есть друг, он как бизнес занимается, у него, у него, жена работает бухгалтером, бухгалтером в Росбарке. Ага. Вот. Вот они спокойно, вот функции были тут недавно, совершенно в мае месяце. Законодательство Российской Федерации там четко написаны категории, которые не. Ну, вот она работает с бухгалтером. Там бухгалтер. четко написано, какие категории не могут выезжать. Да, это это я еще не беру под внимание. Это я еще не беру под внимание, что в вот Российской Федерации, мужчины до 30 лет, раз, чтобы раз, выехать раз, за границу. Давайте я закончу. Это я не беру еще под внимание большущее количество миллионов граждан Российской Федерации, которым, чтобы выехать за границу до 30 лет, нужно получить разрешение от военкомата. Серьезно? Да, законодательство Российской Федерации об этом говорит. До 30 лет, если ты хочешь мы, выехать я, за границу. Ладно, мы с вами спорим а о чем? О, о том, сколько он запретов он в Российской он, Федерации он, есть, он, от того он, количества, которое там проживает. Некоторые категории граждан попадают под запрет на выезд, но эти категории на самом деле не может не так много. Но если мы берем Украину, то в принципе все мужское население Украины в принципе никуда не может выйти. А, а, за, а зачем я же вы тогда вреду? Если в Украине не может. А, а, а я в чем вам соврал-то? В том, что, во-первых, вы не знаете количество запретов на территории Российской Федерации и не знаете законодательства. Вы даже не Я знаете, не знаю, вы не даже не знаете знаю, того, что это чтобы не выехать молодому парню до 30 лет за границу, ему нужно получить разрешение от воинской части, точнее от военкомата. Это ложь. Это ложь. А ну зауглите. Это ложь. Зауглите. Это ложь. Это ложь. Это, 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 ложь. Если этот парень, извините меня, служит ФСБ, а. может быть. Давайте я пишу э, тогда. за лось, границу можно выехать, получив разрешение от военкомата. Вы же утверждаете, что ну, да, это ложь. Категорию мне не людей, скажи, пожалуйста, что мне не понимаю. Читаем. Так, выезд без повестки за границу, возможно ли? Так, и смотрим. Может ли военкомат ограничить выезд за границу? Муж... Это может. Это жителям... Это может. жителям Российской Федерации, мужского пола до 30 лет, чтобы выехать за границу, нужно получить разрешение от военкомата. А вы говорите, что это ложь. Тогда... Вы... Да, серьезно. Ну, слушайте, вы... Да. вы. Смотрите, вы говорите, в Украине, вы говорите, в Украине все мужское население не может выехать. Вы опять собрали. <связано> до, 18... до, 18... да? до 18 лет и от 50 лет люди могут выезжать. Те, году, которые 18. с 18 до 50 лет, также есть категории тех людей, которые могут выезжать. То есть, вы в по поводу Украины, а еще дополнительно врете, а еще дополнительно врете, не зная влете, влете, своего влете. же законодательства. Влете, вы врете, потому что сейчас, вы не... Смотрите, вы врете по поводу России, я потому что, я что еще вы еще не, говорю, не вы еще являетесь военнослужащим, меня? вы никогда не принимали участие в боевых действиях, и ну вы, да, вы да, от своего да, его я незнания пытаетесь манипулировать Европой. Хотя вы только что так, посмотрели я, в интернете. То, что вы называете, это манипуляция дешевый популизм. Так я вот. вам вот я то, что что вам вы... говорю о том, что вы врете. Все. Я не вру, я говорю, у нас любой человек, свободный человек, имеющий паспорт, может выехать за границу, Понял. если он не подпадает определенной категории выезда, лиц, которые там не имеют права. Мы с вами уже, кстати, смотрели закон. закон. Так Кто правильно, имеет, смотрите, там, в, Украине, в Украине в Украине любой гражданин Украины, который не имеет запрета, согласно есть, закону, да, вы лично, еще раз, в я закончу, в Украине, лично, я, закончу. Лично, я закончу, в Украине, в Украине любой, вы лично, любой граждан да, Украины может выехать за границу, если не подпадает под категорию запретов согласно закону, как и в России. А по категории запретов лица мужского пола старше 16 лет. От 18 Или... От 18 да нет, от, нет, от не, 16 от, Найди мне закон. Хорошо, найди теперь закон. Давай, докажи, что ты не писал. Я жду, давай. А теперь ты мне покажешь закон. Сейчас покажу. Угу. Сейчас. Я жду. Я жду, жду, жду. Донать завису. Сбір продовжується, через 5 хвилин зачитаю все ваши донаты. Let's go активнейше. Смотри. <говорит> сейчас, да, сейчас, сейчас. Да, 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 да. Найдите мне закон. Эй, <говорит> вы, вы занимаетесь дешевым популизмом. Найдите мне закон. Конечно, иду. Разумеется. Давайте. Подсказку дам закон про правовий режим військового положення в Україні. Військового стану. Да нет, да, я, я сам. сам. Да, вы да, можете искать самі. Закон не знайдіть. Не статтю російських журналістів, а закон. Я, я окей, буду. да. Все. Вы пока, пока ищете, я обратюсь к подписчикам. Да, Народ да, продолжается да. сбирать деньги на потребление в ЗСУ. Через 5 минут зачитаю все ваши донаты. Долучайтесь, донатите. А, нет, Вас, да, да, свои я, свои я, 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 я набрал, да, 16. О, 18. О, видите? До скольки лет? Э, от 18 до 16. Опять-таки, это не закон, это статью вы читаете. Закон мне откройте. Ну, закон я буду долго искать. А, ну хорошо. Ладно. Ладно, все. Ну попробуем, Деньги. Принципиально... Видите, бывает иногда так, что россияне, не зная, что-то пытаются про Украину и про Россию. А мы не врем. Как, вы, вы... столько вы... что признались во вранье? А, а смотрите, а, у... закон. У вас не закон. У вас постановление кармина 57. есть. Закон про стан вискового положения. Ну, стан? У вас... У, у вас... Постановление Кабмина, оно нарушает закон, возможно. Закон. У нас закон введен 24 февраля 2022 года, а был разработан в 2015 вот, году. Тогда же в мае были все изменения в части 6 статьи 22 ЗО, мобилизации, мобилизации, подготовки. Вы смотрите, вы сперва соврали, в этом признались, после чего... Я, говорите. Я, не, я не соврал, во-первых, я... Вы быть, же признались вы... во вранье. Нет, я не во вранье я признался, я признался в том, что я, скажем так, не, не точно знал. Ваши вы сказали, что вы соврали. Ваши, ваши слова. Во вранье человек... Человек, когда врет, он, он, он знает, да, что он врет. Я так не не врёт. вы сказали, я что вы соврали. Ваши верю. слова, я соврал. Я не говорил, я не соврал, я сказал, я ошибся. Дедушка, я мужчина, а если я сейчас включу повтор, вы признаете, что вы. Ну, давайте включим. Давайте. Ee, секунд... Ждите. Но подождите, вы признаете, если я покажу видео, где вы говорите, что вы собрали? Цена, даже, если, даже если я вам сказал, что я ой, вру, это euh blending. не значит, что я целенаправленно врал, это значит, что я А, понятно. Да-да-да-да-да. То есть вы даже не отвечаете, помимо того, что вы врете, так еще не отвечаете за свой базар. Да, да вот, вот у вас теперь дешевый популист. Хорошо, да. давайте тогда проверим. Действительно ли правда, что гражданам Российской Федерации мужского пола до 30 лет нужно получать разрешение на выезд за границу от военкомата? Можете это найти? Да нет, он, он должен, должен научиться стоять в военкомате, по крайней мере. То есть да. это правда? В смысле, разрешение отдельного, если человек стоит на учете в военкомате, стоит на учете в военкомате, uh -huh. Вот он вот стоит ну, человек, то, если, ну, в учете, то есть в армию не ходил, может он студент или еще что, то отдельно э, получить загранпаспорт, чтобы ему на... Вы, на... Не его... за выехать за границу, не за гранпаспорт. А, а за гран выехать за границу вообще без... если у него наличии загранпаспорт... А за границу, если он, он не он стоит. стоит на воинском учете, ему нужно обращаться в военкомат? Конечно. Понял. То есть я правильно понимаю, что в Российской Федерации закон запрещает гражданам Российской Федерации выезжать за границу? Абсолютно нет. Вы, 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 опять пытаетесь какие-то вот мани, манипулятивным, вот этим популизмом запутать там, меня, запутать свои, своих э, подписчиков. Я же, же уверен, что вы меня пишете, и, скорее всего, где-то выкладываете, что я работаю. Да подождите. О. Закон. Он запрещает выезжать определенные категории граждан Российской Федерации за границу? Определенные категории, конечно. То я правильно это, понимаю, что? что закон Российской Федерации запрещает выезжать за границу? Определенные категории граждан. Правильно я понимаю? Конечно. Я правильно понимаю, что в Украине закон запрещает выезжать определенные категории украинцев за границу? Только у вас <муз iyone> это определенная э, категория, касается всего мужского пола. Да зачем а я опять вы опять врете? А из нее уже, а из уже а из делают исключение. За скольки у а нас это, есть мобилизация? А а а вы, Ой, смотрите. где? Ну смотрите, а вы только же, же, что закон прочитали. За скольки люди мужскому полу можно выезжать? Вы здесь легенда попались. Посмотрите, в чем разница. У нас закон, скажем так, запрещает выезжать определенным категории граждан, которые попадают под это. А у вас закон запрещает выезжать всем категориям граждан за исключением исключений, которые попадают под исключение. Вот в чем Уловите разницу. В Украине закон запрещает выезжать за границу определенной категории граждан Украины. Так же само, как и в Российской Федерации. Законы между собой по поводу запрета Они не отличаются. Они не отличаются лишь под мужчина, пунктами. То есть мужчина, в Украине чтобы, и в Российской чтобы, Федерации чтобы, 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 чтобы закон запрещает чтобы, выезжать за границу чтобы, определенной категории. И как вы видите, вы это чтобы, услышали, что, но у вас есть проблема, вы не хотите в это, в это верить. Вот, вот чтобы, исключить проп... попули... Ш... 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 дешевый, популизм... популизм, ага. манипулирование. Смотрите, угу. Вот я, лично я, угу. с вами общаюсь, у меня есть загранпаспорт, я в любой момент, если не имею долгов перед банками и государством, я могу выехать хоть завтра, хоть на Кубу, хоть куда. Привет, а вот вы, такой, вот вы, вот такой умный, угу. и такой, который мне тут подписчиков рассказывает, пытается мне тут, это самое, дешевый популизм. Вот угу. вы можете завтра выехать за пределы Украины? Отвечу вам так же самое. Если бы у вас был бы сейчас долг... Вы... Я, обезотно, я, обезотно, я закончу, обезотно, обезотно, я закончу, смотрите. Если бы у вас был бы сейчас долг или военное положение, вы бы завтра не выехали. Я, слушайте, как гражданин Украины... Будете... Смотри, я закончу. Вы знаете, Алло, тише, я же выслушал. Тиша, я, я, как гражданин Украины, который имеет загранпаспорт... Может завтра выехать за границу, если будет отменено военное положение? Так же само, как вы, как гражданин Российской Федерации, который не будет иметь завтра запрета, согласно закону, также можете выехать. Слушайте, но это же ваша проблема, что ваша просроченная власть вела это военное положение. В чем заключается просроченная власть? А ну объясните мне это. Слушайте, честно говоря, не знаток вашей Конституции, поэтому врать не буду. Но, но насколько, насколько я знаю, врать точно не буду. Насколько я говорю, насколько я знаю, я не знаком, я не знаком понял, Вашей Конституции. Я, да. Насколько я знаю, что в Конституции Украины не предусмотрена отмена вы, выборов президента. Предусмотрена да? да, предусмотрена. Там предусмотрена вроде как отмена выборов в Раду, но про президента там слово. Откройте сказано. 92 вторую статью, 19-й понпуль. Сейчас. Давайте, Давайте попробуем. попробуем. Ну, Давай. я говорю, я, я, я говорю, я не, не, могу утверждать. Я да, за да, что, да, откройте. 92-я статья. 92 Конституции Украины, 19-й подпункт. А я его также открою. 92-я. 92 да, сейчас попробуем. Статья Конституции Украины. Смотрите, я сейчас ее открываю. Так, 92-я. Это 85-я. Сейчас я найду также. О, 92-я, 19-й подпункт. Сейчас попробую, подождите. Так, Сеньор Сарай. Так. Исключительно законами Украины определяются. Права и свободы человека. Подпункт какой? 19-й, читайте. 19-й. Правовой режим, военные ужесточили положение, зон чрезвычайной экологической ситуации дальше. Ну, а теперь открывайте, открывайте закон о правовом режиме, военного положения. И сейчас там прочтете. в законе четко написано. Вот вы меня тут запутали. Ну как запутали? Законом. Вы смотрите, вы утверждаете, что в Конституции это не написано. Я ничего не утверждал. Опять а, не утверждал. Я сказал, я, да. я не утверждал. Я же вам когда, вы, вы опять прослушайте, что я вам говорил. Я сказал, что я не специалист. Сейчас разберемся но. с вами вместе. Открывайте теперь есть, закон. Наш, Открывайте теперь закон о правовом режиме военного положения в Украине. Сейчас вместе с вами посмотрим. Давайте закон о правовом режиме. Я также закон. открою теперь. Открывайте теперь 19 статью. Тут нет. 19, тут номер 76, 420, 226. Да ниже, ниже листайте, статьи ниже. Это изменение все. А, 19, статья. Ниже листайте, я ее уже нашел. Так, гарантия за законности в условиях военного положения. Первое, в условиях предотвращается изменение изменение Проведение выборов президента Украины, а также выборов Верховного народа Украины, Верховного народа Украины. Как вы думаете, согласно закону, Зеленский является президентом или просроченным президентом? Слушайте, не, не будущий юристом, ну, скажем, из того, что я здесь видел. Конституция ссылается на этот закон. Под. Конституция это закон. Закон говорит следующее. Запрещается. Ну, есть слово? Все? Вы согласны с тем, что ваши СМИ врут о том, что Зеленский не является президентом Украины? Нет, тут президент врет, получается. Ну, я с <плес> вами полностью согласен. Все. Мы встретимся с вами в следующий раз. Просто нужно иногда поискать и понять, что СМИ врут, ну, президент... Ну, что-то да, что-то... Все, Знаете, я буду, я буду заканчивать. У меня уже время закончилось, я 18 минут уже переработал. У меня уже э, Байден... До свидания. Зажег... Байден... До свидания. Ну а да, вот и все. вам. Прошу, хоча б він в кінці сказав, що ну, ну в принципі, президент, так я поняв, <сі> бутилку підготовив зразу. <сі> да, да, Він зразу, коли зрозумів, що його президент він достав бутилку. <сі>